Русы точно никуда не двинутся, то, что сейчас батька там топчется, так называемый. Ну как кавычка, же, на, на Литву собрался Роман Григорьевич. Ну это, ж, это он топчется называется. Для чего собрался? Для того, чтобы не дать возможности, допустим, литовским и польским генералам планировать переброску на нашу территорию своих войск. Вот он создает такой топтание рядом с границами для того, чтобы вот удержать там войска и Польши, и Балтии. Никуда он не двинется. Дело в том, что работа по Беларуси займет несколько часов авиации натовской. Вот несколько часов и как в баню, в бане свет выключили, вот будет то же самое с Беларусью. Потому Батька это прекрасно знает, еще раз в кавычках говорю, это, это слово Лукашенко, и ничего он точно никуда не двинется. А у натовских стран есть около пяти лет до да, полной перезагрузки российской армии после замораживания боевых.